Не сделали то, что планировали, проиграли подбор в ключевых моментах. То, что отрабатывали на тренировках, не выполнили. Расконцентрировались в, в, перед окончанием второй половины. Пошел провал, дали забить свободные броски, там, где говорили, не надо страховать. Мы шли на постраховку, и нам на, и нам на этом забили много трехочковых. Спасибо. касается игры, наверное, тут уже какого-то особого анализа делать. Да, мы сыграли равно практически по всем показателям. Где-то в чем-то немножко выиграли, в, в каких-то показателях проиграли, но самое главное, это мы абсолютно не справились с двумя моментами. Во-первых, с реализацией своих свободных бросков двухочковых. Если там в перестрелке снайперов сегодня две команды просто показали сумасшедший процент, да, то в реализации двух очковых. у нас там просто были не забиты абсолютно свободные мячи, 26% очень низко. Вот. Ну и конечно пропускать 92 очка в финальном матче и рассчитывать на победу, это, наверное, лишнее. Хочется всех поблагодарить завершением сезона. Я считаю, что этот сезон Суперлиги был просто на порядок сильнее и интереснее, чем предыдущие несколько последних сезонов. Хочется поблагодарить. Президента Федерации Михаила Бродского и всю команду Федерации баскетбола Украины за отличную работу, которая видна не только в чемпионате Суперлига, но и, но и всех абсолютно отраслях баскетбола украинского. Всем удачного летнего периода, я говорю сейчас о сборных, желаю всем сборным побороться за призовые места. И хорошего следующего сезона. Всем спасибо. чемпионата. Это, я считаю, перед теми распадами, которые были перед началом сезона, это, это очень большое достижение для команды, для города. И отдельно я хочу поблагодарить, наверное, как будет и странно, тренеру, команду Черкасский Мавку, потому что они нам позволили выиграть бронзовые медали и кубок здесь при своих болельщиках. Если бы мы выиграли 3-0, закончили, было бы неинтересно там закончить. Без, без болельщиков, э так, да, конечно, ну, сейчас эмоции переполняют, можно много говорить, но я очень горд, как я сказал после полуфинальной игры с Химиком, что я горд за свою команду. И сейчас точно так же я очень горд за свою команду и рад, что, что мы смогли все-таки после того, как мы проигрывали 2-1, собраться и доказать, что мы все-таки сильнее черкасских мав. Показали, что мы команда в четвертой и в пятой игре. И так подвели очень хорошую жирную линию под, ну, на, финиш, на, на финише чемпионата. Доказали, что мы чего-то ставим. Спасибо. Денис Павлович, пожалуйста. Ну, кто скажет, что это неудачный сезон, пусть первый бросит меня камень мне кажется, очень удачный. Ребята прекрасно работали. Да, мы не ожидали, что мы можем выиграть кубок. Но после кубка у нас уже появились и другие амбиции, другие задачи мы ставили перед игроками. Так, да, к сожалению, не сложилось нам попасть в финал. Но серия с черкасами очень хорошая, продолжительная. Напряженная каждая игра была. Мы сыграли больше всех игр в сезоне. Это не может не радовать. То есть мы в каждой игре, это говорит о том, что в каждой игре мы сопротивлялись, насколько могли. В каждой игре мы отдавались. И, и мне кажется, что и кубок, и третье место, это в любом случае лучше, чем финал и кубка. Нет, полностью хороший сезон. Спасибо ребятам за хорошую работу, спасибо за их отдачу, спасибо им за то, что они в последние. Две игры в Черкасах и сегодня дома они выкладывались на 100%. Они не боялись получить травму, они рисковали, они жертвовали собой. Они делали это на протяжении всего сезона. Да, может быть, период, период большой был перерыв между плей-оффами, между первым раундом плей-оффа, между вторым раундом плей оффа и третьим, когда за, за, за бронзу у нас получилось 10 дней перерыва. Не совсем нам пошло это на пользу. Нам хотелось сыграть пораньше. Но в любом случае ребята восстановились, привели себя в чувство, выдали две хорошие игры в Черкасах и дома. И третье место, мне кажется, заслужили. Наверное, наверное, все. Хороший сезон. Еще раз повторю. Спасибо всем, кто работает в клубе. Спасибо за удачу, спасибо за поддержку, спасибо болельщикам, что приезжали к нам на выездные матчи. По дому это вообще отдельная история, то, что нас тут поддерживает. И, наверное, ни, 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 таких болельщиков нет ни у кого. Это все чувствуется. Сумасшедшая поддержка. Спасибо всем.